Boreal Blizzard выглядит вот так. И я, честно говоря, не совсем понимаю, как это вообще такое может быть. Вот такие вот ягоды. У меня руки довольно большие, пальцы. И, конечно, не так эффектно смотрятся, как у некоторых, когда показывают. Но эти ягоды выше всяких похвал. Давайте посмотрим. Вот, например, вот эту ягодку возьмем и посмотрим на ее вес сначала. Вот она, у нас есть весы. И смотрим, сколько она грамм. Она довольно, по ощущениям, легкая. 4 грамма. Отложим. Вот это возьмем, например. 2,6. Какую-нибудь крупную сейчас найдем. Вот это. 2,7. Вот это, наверное, самая крупная. 4, даже и 1 грамма. Ну, 4. Давайте посмотрим теперь, насколько она большая. Вот у меня есть линейка. От 10 сантиметров прикладываю. И получается примерно 4 сантиметра длиной. 4 сантиметра длиной. То есть это больше похоже на, не знаю, на сливу какую-то там по размеру, да, чем на жимолость. Boreal Blizzard это, наверное, самый лучший сорт. Он самый сладкий. Вот по сравнению с другими ягодами. Вот посмотрите. Он, конечно, сильно отличается. Вот какие ни возьми. Но вот все равно он раза в 2 больше. Вот это вот, например, Blue Treasure сорт. Вот это. И Boreal Blizzard. Вот здесь вот Boreal Beast. Но он еще зреет. Но я не думаю, что ягода прям принципиально станет значительно больше. Вот она примерно такая и будет, когда созреет. Вот такой гигант. Так что, наверное, это самый лучший сорт, который вы можете купить. Единственный минус, который обязательно нужно отметить. Ну, во-первых, это то, что его жутко едят птицы, как и, в общем, любую жимолость. И обязательно укрывать вот такой вот сеткой для затенения. Птицы туда не пробираются. И второе, это то, что, конечно, она не транспортабельная. Ягодка очень мягкая. Я прямо чувствую, как там сок переливается. А сейчас попробуем. Удивительно сочная ягода. Вкус у нее что-то похоже на чернику, только сочнее и очень сладкая. Но единственное, конечно, не как сахар. То есть она не приторно-сладкая, а сбалансированно сладкая. То есть есть определенная кислинка присутствует. Но неуловимая такая. Но она явно должна быть, эта кислинка, потому что совсем уж приторности прям не хочется. Вот такой вот удивительный сорт. Он еще, видите, местами дозревает. Так что к покупке советую, наверное, вот это номер 1.